тобой жил человек, и вдруг этого человека нет, и убил этого человека алкоголь. Вот это впечатляет, и впечатляет здорово. В 1983 году у нас в Академгородке началось массовое трезвенное движение. И у нас была очень холодная зима с 83 на 84 год. Морозы доходили до 48 градусов. И 31 декабря 83 года в городе Искитиме, это рядом с Академгородком, произошла трагедия, которая потрясла всю Новосибирскую область. 30-го вечером отец с сынишкой пошли в гараж, в погреб, набрать картошки, варенье, солений к Новому году. Он сынишку в погреб в гараже опустил и говорит: ты там все собирай, что там надо, подбирай, разбирайся. А я к соседу по делам быстро сбегаю. А гараж я запру, чтоб холод-то туда не шел. И гараж запер. А у соседа стакан другой, третий, и про сынишку он забыл. А мальчонке 9 лет. Он бы, может, в погребе просидел, жив бы остался, но свечка сгорела, темно, страшно. Он вылез и давай в эту дверь железную бить и колотить. А ночью грянул мороз 44 градуса. А кто там в такие морозы будет по этим гаражам-то заснеженным ходить? Утром папаша проснулся, вспомнил, сына-то он в гараже запер. Прибежал туда, дверь открыл, а он так вот ледяной горкой прямо замерзший возле двери и лежит. Ногти все сорвал, голос, до последнего кричал, за жизнь боролся. И папаша не выдержал, и тут же прямо над погребом на веревке взял и повесился. И вот эти две смерти так потрясли Новосибирскую область, какой нехороший был знак. И мой хороший друг Володя Лебедев, он инженер-физик, но он еще и поэт. Его этот случай так потряс, что он на эту тему написал стихотворение, которое назвал «Гараж». Оно небольшое, я вам его прочитаю. «Слышь, Федя, где рюкзак колхозный? Возьмем с картошки в гараже. Пойдем, сынок, пока не поздно, а то 9 час уже. Декабрь, опять оврал у мамы, 2 смены с ночи до утра. Поужинаем нынче сами, да не копайся ты, пора». Он долго рассуждал дорогой о том, что кормится семья, не магазином, слава богу, а что картошка есть своя. Придя в гараж, отец машину погладил ласково рукой, подумал, повернулся к сыну и говорит ему: постой, я кое-что придумал, Федя, ты здесь побудь пока внутри. Я прогуляюсь до соседей, а ты картошки набери. Поговорю насчет резины, дверь я запру. И он ушел к соседу мимо магазина, чтоб было с чем присесть за стол. Проснулся дома на рассвете. В прихожей свет, разбит трильяж, все тихо, сына дома нету. И вдруг, как обухом, гараж. Не помня, как полуодетый, добрался он до гаража, хрипя, как зверь: сыночек, где ты? Стуча зубами и дрожа, от ужаса землисто-серый, ключом нащупал щель замка, не чуя, как к железной двери пристыла голая рука. Рванул, пронзителен и тонок, замерзших петель ржавый стон, и в ледяных слезах ребенок упал со стуком на бетон. Скрипя, покачивалось тело, в петле ременной на гвозде, а в пищеторг письмо летело. План снова выполнен везде.